Ходили мы с Аленой один день в садик, то есть мы были, получается, в понедельник, 19 числа. И с вечера у нас начался кашель. Мы вызвали врача, и она, вот я уже об этом рассказывала, что мы вызвали врача, и она нам прописала делать небулайзером физраствор и лазолван. И еще у нас есть общая группа в Вибере. Именно там у нас родители нашей группы все переписываются, общаются, либо рассказывают какие-либо новости. И они выложили информацию о том, что нашу группу закрыли сейчас на карантине. Сейчас я покажу, там какая фотография нам пришла. Вот такая фотография у нас выложилась в группу. Вот здесь вот это вот название нашей группы. И написано: в группе карантин внебольничная пневмония с 14 ноября по 4 декабря. Сейчас находимся на больничном, нам больничный открыли. И получается, теперь пойдем мы в садик только после 4 декабря, так как сейчас группа наша находится на больничном, тем более с внебольничной пневмонией. Это очень тяжелое заболевание. Что нас всегда спасает? Чудодейственное средство — это небулайзер. Вот нам также прописали гексарал в горлышко брызгать. Еще прописывают, сейчас скажу, еще прописывают вот люголь, второе название. Но когда брызгает Алене люголем, ей по вкусу он не нравится. А гексарал тоже очень хорошее средство. И Алена в него и играет, она себе брызгает. И когда в нее просишь тоже ротик открыть, брызнуть, и она тоже ротик хорошо открывает. Также нам потом сказали доктором МОМом протирать ножки, если не будет температуры, ножки и спинку. И вот в этот вот небулайзер очень хорошее, повторяю уже, средство для лечения деток, особенно когда есть кашель, он выводит мокроту. Вот идет натрия хлорид и лазолван. Сейчас нам дали дозировку 2 к 1. Сейчас покажу сам небулайзер, как он выглядит и как им пользоваться, если кто-либо не знает. Вот так вот выглядит сам наш небулайзер. Вот это вот вставляется в розетку, соответственно. А вот сюда вот вставляется, сейчас покажу, какое приспособление. Ну, затем вставляется в розетку, и вот здесь вот так вот он включается, начинает жужжать и выключается. Вот так вот наш небулайзер выглядит. Вот после каждого применения его нужно обязательно промывать. Вот идет. Вот также еще у него идут в наборе вот такая вот штучка. И вот такая. То есть получается, вот сюда вот наливается физраствор с лазолваном. Затем вот сюда вот вставляется этот фильтр, прикручивается вверх. Одной рукой неудобно прикручивать. И затем уже вот сюда вот одевается вот такая вот дышать. Ну и, соответственно, там уже вставляется, включается эта кнопочка, которую я показывала уже. И отсюда выходит само лекарство, и ребенок дышит. У нас сегодня отмечается наш на работе профессиональный праздник, День бухгалтера. Сегодня приходили наших работников всех поздравлять с этим праздником. А мы уже дома себе поднимаем немного настроение. Вот повешали гирлянду небольшую. И, соответственно, когда вечером приходим или с утра чай пить, то включаем вот эту гирлянду и сидим потихоньку чай пьем. Между прочим, очень уютно. И немного поднимает даже настроение новогоднее приходит. Время только
9 вечера, а на улице уже вон какая темнота. Я заметила, что сейчас, выходя уже с работы в 5 часов, до дома мне идти 15 минут. Я выхожу с работы, а прихожу домой, уже возле подъезда темно, уже даже в некоторых местах включают фонари. Сейчас очень быстро уже стало темняться. Скоро уже буду выходить с работы, уже будет темно на улице.
пришла. Прихожу я с работы, она у меня через некоторое время забирает телефон. Ну, у меня когда забирает телефон, она включает там YouTube, смотрит свои мультики. Иногда бывает даже залазит в Инстаграм, лайкает картинки, которые иногда потом посмотришь, которые я бы в принципе не заметила. Они потом там стоят, что они сердечком отмечены. Ну, думаю, ладно. Вот. Приносит она мне через 10 минут телефон, отдает и убегает в спальню играть уже в игрушки. Думаю, что-то не то. Разблокирую я телефон, и что я вижу? У меня стоит стандартная программа, нету загруженной основной фотографии. Думаю, все удалила, как умудрилась. Смотрела в этот телефон. Потом догадалась. Она зашла в настройки и поменяла основного владельца, который там была я обозначена. Она поменяла, поставила гость. И, соответственно, все. То есть я захожу в галерею, нету ни одной фотографии, захожу в программу, нету ни одной программы. Ой. Вот такой вот хакер у меня растет. Ну, на этом я уже буду заканчивать свое видео. До новых встреч!